Порталы, порталы и больше порталов. С вами Король Порталов, и сегодня мы будем играть в игру под названием Kirby Extra Epic Yarn, или же Kirby Extra Эпическая Пряжа. Давайте же начнем. Я чуть-чуть попробую в нее поиграть. Вот у меня тут сбоку есть небольшой экранчик, на котором мы выбираем наш режим. Это игра с такой консоли, как DS, и поэтому Welcome to Dreamland, a kingdom famous for peace and quiet. It's the perfect little land, if you like that sort of thing. Lately, there have been rumors of a caped sorcerer going around turning people into yarn. That's right, yarn. One day, Kirby saw his favorite food, a bright red tomato, on top of a bush. Down the hatch. But when Kirby tried to eat it, a caped sorcerer appeared. My name is... Hey, what are you doing? Stop that! No, that's my magic metamato. Kirby gulped the metamato right down. Just then, a white sock around the sorcerer's neck began to glow. Then it sucked Kirby up. Grass feels funny, Kirby thought. It feels like pants. And to Kirby's surprise, he saw that his entire body was made out of yarn. Then he saw a yarn monster chasing a blue yarn boy. Somebody help me! Kirby tried to swallow the monster up, but the air went right through his body. Kirby wondered what he should do. Suddenly, Kirby transformed into a car. He drove away with the boy and left the monster behind to eat his dust. Apparently, that strange metamato gave Kirby the power to seamlessly transform into a car and who knows what else. Короля.
ты чувствуешь себя как король, когда ты на нем сидишь. Так, сундук. Сундук. Замок заплаток. Новая музыка, которая тут играет. Что же мы поймаем? Мы поймали 3 звезды, а не 3. Thanks for your help, the blue yarn boy said. Not that I needed it. I'm Prince Fluff. Ever since Yin Yarn the Sorcerer ripped Patchland into 7 pieces, you just can't go anywhere without running into these horrible... But Fluff was interrupted when they were attacked by a huge 3-eyed blob of yarn. Ew, gross, stop it! But before the blob could eat Prince Fluff, Kirby transformed and smashed it to smithereens in a most spectacular fashion. Among the little blob bits, there was a shimmering piece of spiraling yarn. That's it. That's the magic yarn, Fluff exclaimed. This was what Prince Fluff had been looking for. Yin Yarn had stolen the magic yarn from Patchland. The yarn weaved its way into the fabric of the kingdom and stitched 2 pieces of Patchland together. What about the other pieces? I've got to find the rest of them. Kirby, always happy to help, decided to help his friend recover the missing pieces. And the two began their journey to stitch Patchland back together. Кто это? Кто и кто? Принц Флав! Какой неожиданный сюрприз! Ты с другом? Лорд Кирби? Лорд Кирби! Он навещает нас из другого мира? Как классно! Мое имя Дом Пули! И для меня это счастье пригласить вас сюда! Кирби помогает тебе спасти мир? Это просто замечательно! Я менеджер чего-то там! Заходите туда, куда хотите. Короче, мы можем сюда заходить, когда хотите. Это отель номер 101 или номер 101. Это, короче, ваш дом, ты можешь тут оставаться. И нам дали стул. Ура, у нас есть стул. Все, вперед на земляные земли. Добро пожаловать в земляные земли. Огород фонтан. Готовы? Нет. Что это шапка делает? Что ты тут по нитке ходишь? В смысле? Я могу из ниоткуда создавать нитки? Че он такую крутую шляпу тащит? Я не понимаю. Да не то ты делаешь. Замечательно, это у нас диван-цветок, это милый диван, который всегда пахнет как свежий кекс. Это шикарная шляпа. Ну что ты все сплющил так? Фонтан, этот фонтан идеален для любой комнаты. Он большой,
для любой комнаты, которая реально большая. Это что такое? Ну, спасибо. Так, пожалуйста, покажи мне попробуй. Сундук! Сундук! Еще одна музычка. Что это? В смысле? Ой, нет! В смысле? Куда? Куда вы мои деньги растеряли? Не ваши деньги. Слушайте, я не буду это проходить на 100%. Вот я хотел, но не буду. Потому что... Что это за бред? Тут повсюду эти бомбы. Куда танк делся? Розовый, ты что с танком сделал? Окей, 3 звездочки. Что это за бабочка? Серебряная штуковина на этот раз. Мы нашли заплатку бабочки. Вау! Мы можем ее кинуть сюда. И нам откроется дверь. Бабочка, ты куда? А что вы так плодитесь быстро? Была одна бабочка, уже две. Цветочные поля! Ура! Да, пошли вперед. Обычный режим. Новая штука! Это металлик. Нет, это металлик больше. Давайте. Цветы, часы. Что это за лягушка? Ты чё квакаешь? Наглый. Лягушка, зонь... Короче, лягушка подставка для зонтика. Ну как бы во всех играх это не на один. Что это за? Господи. Это чё за? В общем, я буду проходить не только эту игру противника, кстати, это конец серии. Я буду проходить еще Кирби и радужная кисточка. Ну ладно. В общем, это уже конец серии. Всем пока. Увидимся во вторник. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А сейчас с нами снова поговорит вот это. О, дорогой, что за огурчик? Что за огурчик? Что за огурец? Какой огурец? Принцесс Пушистик, лорд Кирби. Вы еще тут. Спасибо, что я нашел вас. Да какие огурцы? О каких он огурцах говорит? Какой ты помощи просишь? Я хочу завершать серию, а тут ему помочь надо. А, ему нужно поставить декорат. Так они у нас есть. Так, окей, вот. Замечательная работа, лорд Кирби. Теперь нам нужно найти кого-то, кто любит цветы. Кто это? Мне нравится это место. Ты сделал это, лорд Кирби. Ты чел он усами хлопает? В общем-то, это...
лайки, подписывайтесь на канал. Не забудьте ударить по колокольчику, чтобы... Не забудьте ударить по колокольчику, чтобы видеть уведомления каждый раз, когда выходят мои видео. Да в смысле опять тут какие-то диалоги? Короче, его братья тут делали магазин и все. Всем пока, с вами был Яс, подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик.